Ребята, всем привет! Сегодня я решила снять для вас видео с роллами. Сегодня я буду есть роллы. Итак, где мои палочки? Вот они. И сейчас скажу, кстати, как называются эти роллы, чтобы не быть голословной. Я взяла Ясай Тидзу Рору, Вакаме Сарада, Спайси Хотате, кажется, называется, Унаги Филадельфия и Магура. Вот, сейчас я их все попробую, ну, что-то я уже пробовала, скажем так. Вот, давайте начнем. Давайте попробуем имбирь. Главное, чтобы он мне сейчас не развалился. Вот так он выглядит. Вполне достойно. Очень я люблю эти вот водоросли вакаме, вот эти вот зелененькие. Очень такие они вкусные. Так, возьмем имбирь. Кстати, вот не знаю почему, но вот почему-то в России имбирь всегда красят вот в розовый цвет. Я не знаю, с чем это связано, потому что в Европе там или в Америке имбирь всегда белый. Возьмем Ясай Тидзу Рору. Это овощной ролл. Кстати, совсем забыла про васаби. Немножко положу васаби на него, чтобы было поострее. Так. Возьму с угрем. Кстати, я очень давно не ела роллов. Вот после длительного перерыва решила попробовать и заодно снять видео. Так, теперь я хочу магура. Если что, это тунец. Кстати, вы любите васаби? Или нет? Мне нравится.
меня здесь Марсик. Так, что я еще не пробовала? Это гребешок. По-моему, там с каким-то соусом. Что-то как-то с гребешком мне не очень понравился. Что-то как-то... Ладно. Ой, вкусно. Кстати, вот одно время я очень любила кушать роллы. То есть, ну, я их ела очень часто во всяких кафешках. Вот. Но потом у меня что-то эта спесь прошла, и я очень долго их не ела. Вот. Прям, я не знаю, я прям объедалась этими роллами. Вообще кошмар как. Ребята, расскажите, как проходит ваше лето. Вот у нас лето в Москве как-то вот не очень. Ждешь, оно все, оно приходит, а-ля осень, и так же быстро заканчивается. Так.
Кстати, на днях ходила на концерт Кристины Агилеры. Концерт был просто обалденный. Вот. Ну, мне очень понравилось шоу, очень красиво. Билеты, конечно, были не дешевые на нее, это понятно. Вот. Ну, я вообще не пожалела то, что я пошла. Я получила просто массу удовольствия от просмотра. Это, кстати, был ее первый сольный концерт. Так, последний ролл. Вот и закончились роллы. Их было всего 17 штук. Спасибо вам за просмотр и до новых встреч. Пока-пока.